Значит, начали раздаваться скрипы сзади. Не мог понять, что скрипит. Думал, подшипник. Оказалось, вот это вот втулочка. Берем левую. Скрипит. Так, вот. В этом месте смотрим. Скрипит. Мы сейчас зальем ВДшкой. И будем начать работать. Будем пробовать открутить. Есть на канале мужик, который шприцом заливает ВДшку. Я попробовал так же сделать, потому что выходит очень много. А по факту она попадает куда угодно, только не то, куда нужно. Вот решил тоже попробовать. Как эта эффективность будет, не будет. Еще раз показываю. Противный скрип. А скрип снял отсюда. Как не смазанная телега. Сейчас будем разбираться с делом. Вот, на вид она овальная, как будто стала. Не знаю, видно, не видно. Сейчас будем пробовать смотреть. Чтобы снять эту гаечку. Здесь тормозной шланг, трубочка мешает. Придется открутить, наверное, вот эту штуковину крепежа амортизатора, потому что здесь вот это мешает. Ну, другими словами, придется откручивать. Заодно и втулочки поменяю. Вот, чуть-чуть приходится подбить вот так. Вот он разобрался узел. Значит, вот такой элемент отсюда у нас идет. Потом вот этот вот, он ржавенький весь, его неплохо бы смазочкой медной. Ну вот такой, как правило, закисающий постоянно. Это еще хорошо снялось. Обычно вот в этих вот двух элементах болт закипает, прикипает или закисает, как правильно. Так, ну, отводим амортизатор. Амортизатор тоже поскрипывает. Можно тоже еще и у него будет перетряхнуть. Вот амортизатор теперь дает доступ к винту. Тем не менее, нужно аккуратно, потому что здесь все равно остался это. Значит, не идет. Взял поменьше вороток с этим вот в этом месте поменьше, потому что это толстый, он может попасть по тормозной трубочке. А здесь упер ключ на 19. Ключ нужен. Упер его вот так вот с этой стороны. И все, я откручиваю потихоньку. Со скрипом идет. Еще одна особенность. Нужно смотреть, чтобы вот эта вот часть не повредила. Вот это вот не попало по трубочке тормозной. Ну, здесь болт намазан каким-то типа солидола.
все хорошо вышло. Сейчас будем вынимать вверх саму тягу. Она обычно, о, легко вышла. Так, сейчас будем дальше выбивать ее. Вот здесь. Так. Молоточек нужен. Вот, собственно. Так, ладно, сейчас я руки неудобно. Вот, подделаю чуть-чуть. Аккуратно вынимаем, смотрим, какой у нее, какие дефекты. Сейчас я. Так, это вот так. Это вот так. Вот здесь проблемка. Здесь у нас болт закис в тяге. Такое часто бывает тоже. Вот, но проблема, болт закис в тяге внутри. Все, придется его выбивать. Рассматриваем место крепежа. Идеально все. С этой стороны идеально. С этой как бы тоже. Ну, я сам сейчас не вижу. То, что вижу, вроде бы нормально, все в норме. Потом посмотрю на видео. Ну вот, если посмотреть, да, видно, что деформировалась резиночка. Или металлическая обойма деформировалась. Ну, как бы деформация видно. Но у меня есть запасные, новые точнее тяги. Я не буду эти заморачиваться, я поставлю новые. Тут резинки неплохие. Ну, уж снял, что, новые поставлю. Спортивные, желтые. Ну вот сейчас взял две тяги, новую и старую. Вот насколько разница в резинке. То ли тяги разные, хотя не. Здесь видно, что резиночки смещены, точнее обоймы. И здесь. То есть есть какая-то разница. Ну не знаю, посмотрим, как будет вестись. Так как мы знаем, что многие виды смазок вымываются, можно замазать пушным салом винт, болт и отверстие. Чтобы поставить тягу, она бывает не дотягивается немножко, нужно снизу вот в это ухо упереть отверточку. Ну, или вот так и упереть в тягу, да, или сверху, или вот так вот. Вот так упираем, мы на себя тянем, и тяга ходит. Вот. А деревяшка это чтобы уровень выставить. Так что вот такие хитрые. Тяга. Пришлось сбросить амортизатор. Откручиваю. Приходится использовать такое вот приспособление. Положение ключей оптимально. Главное не перебить эту трубочку. Тормозную трубочку. Сначала вынимаем вот этот болт, потом уже вот этот, иначе не вылезет. Смотрим. Есть небольшой уход по длине. Ну, вот он буквально чуть-чуть сейчас я. Так, ну вот, смотрим, ушло по длине. Чуть-чуть.
Немножко ушло. Тут видно, что вот здесь чуть больше, здесь меньше, то есть сместилась в ту сторону, вот туда. Резиночка смещена, видно. Вот закис болт. Ничем не выбьешь, чтобы такого не было, надо его смазать перед установкой. Поэтому будем сейчас смазать. Тут любая смазка пойдет. Я буду почным самым смазывать. Заводим тягу вверх. Вставляем болт. Опускаем тягу сюда. Что мы видим? Что обе железяки, оба винта приржавели к внутренней обойме. Видим деформацию резиночек. Здесь тоже есть деформация. Вот эти штуки скрипели. Скрипели вот в этих местах. Пришлось поменять. Вот причина скрипа. Вот так как пришлось снять амортизатор, можно его проверить заодно. Он с усилием заходит и остается. С усилием выходит. Аж машина приседает. А значит, работает. Хороший амортизатор. Резиночки пока еще походить могут. Просто не купил, забыл по дороге. Оставлю пока так. Можно поставить полиуретан, но люди не советуют. Говорят, разбивается подвеска сильнее.